Итак, есть у нас уже первый этап поворота в составах команд. Команда АБП, Два голкипера. Александр Руд и Иван Руд. Максим Билык номер 44. Ну что, друзья, открывает счет у нас команда «Берег» на восьмой минуте встречи. Восьмой же номер команды «Берег». Александр Каменецкий номер восьмой. «Гриффин-2», «Евроформат-2», полуфинал номер один. Напомню, что в первой лиге по регламенту два полуфинала. Сегодня «Гриффин-2» и «Евроформат-2» сыграют. И через неделю ответная игра у этих команд. А завтра сыграет другой полуфинал в первой лиге Чекпоин будет сражаться с командой Индекс Ком. И также через неделю ответный матч. А -а -а! Хороший удар, плотный рикошет от песка. Помог 11 номеру команды Александру Макалюку. Александр Макалюк делает счет 1-1. Сравнивая результат. Классный гол у нас забивает восьмой номер команды Берег. И свой второй мяч в этой встрече. Макс Бинок забивает классный гол и сравнивает счет в этом матче. Мяч урода команды берег забил. Александр Качук, номер седьмой. Капитан АБП забивает очень важный мяч. И за три минуты до окончания основного времени матча ставит. Четверочку на табло гидро парк арены четыре. А ну что, друзья, звучит?